Итак, здравствуйте, с вами Лилит Таро, и давайте посмотрим такой расклад, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Что стучит? Что у вас стучит? Что стучит? Исполнение желаний. Что стучит? Здесь ваши дети чем-то вас порадуют. Если было какое-то недоразумение, здесь будет примирение. Также я хочу сказать, вас ждут какие-то очень яркие события. Что стучит? Дорога. В ближайшем будущем вы куда-то поедете. Что еще стучит? Что еще стучит? Уход от конфликтной ситуации, где будет примирение. Что еще стучит? Праздник жизни. В ближайшем будущем вы выйдете из какой-то пагубной ситуации, где вы не находили общий язык с третьими лицами, где не могли договориться. Здесь в ближайшем будущем что стучит, вы будете получите какое-то известие очень хорошее. Также в ближайшем будущем вы будете отмечать какой-то праздник. Что гремит? Что же гремит? Что же гремит? Здесь император у вас на пороге гремит. Или вы проявите свой императорский характер, возьмете все в свои руки, связано с работой. Здесь вы в большинстве случаев в ближайшем будущем будете очень ответственно воспринимать свою работу и также двигаться по работе. Что гремит? У вас на пороге в ближайшем будущем король кубков, мужчина, уверенный в себе. Вот это у вас гремит. Что еще гремит? Идет с каким-то предложением. Что еще у вас гремит? Королева чаш, вы пара. Здесь у вас любовь идет. Что еще гремит? Это идет к вам надолго. Сила. Вы вместе очень сильная пара. Мужчина под стать вам. Мужчина идет с предложением. На него можно будет положиться. Он проявится как император. Это гремит. Вы сможете победить какие-то обстоятельства, сложить мечи, избавиться от каких-то сомнений в ближайшем будущем. И здесь к вам идет реализация поставленных целей. Улучшение финансов, также работоспособность и получение энергии. Вернется к вам ваша энергия. Ваш жизненный ресурс. Что на пороге стоит? Вы делаете выбор, принимаете какое-то решение. И здесь идет новое начало, открываются новые возможности. Где вы лидер, где вы победитель. Что еще на пороге стоит? Что еще на пороге у вас стоит? Башня. Здесь кто-то получит известие по поводу работы. Какой-то документ. Что еще у вас на пороге стоит? Король жезлов. Король жезлов, вы получите от него известие. Что на пороге стоит? Здесь вы получите от него известие, но мужчина не уверен, сложатся ли у вас отношения. Но известие от него ждете. Будет. Что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Здесь стабильность идет, девочки мои. Вы императрица, у вас на пороге. Вы будете получать в ближайшем будущем какие-то подарки, выйти из напряженной ситуации. Также в ближайшем будущем эмоциональные качели, да, будут какие-то переживания, все-таки по поводу своей стабильности, работоспособности, да, но это для вас идет как подарок. Вы будете получать какой-то подарок в ближайшем будущем, да, и это связано с работой. Может, получение финансов, зарплаты, отпуска, да, может, кто-то куда-то реализуется, поехать. Итог расклада. Итог расклада. Ищите возможности. Будьте хитрые, как лиса. Иногда проявляйте позиции королевы мечей. Итог расклада. Также будьте королевой жезлов, если у вас какие-то есть намерения. Действуйте, если у вас какие-то планы. Но будьте хитры. Иногда где-то быть королевой мечей. Холодной, отстраненной. Итог расклада. Идите в новое.
Будьте легкой, выходите из напряженной ситуации, да, не зацикливайтесь на себе. С вами была Лида Таро. Всем пока-пока.